В этот замечательный, теплый, солнечный июльский вечер на площадке у Дворца водных видов спорта было многолюдно, радостно и весело. Множество брещан пришли сюда, а кто-то даже приехал из других городов и стран, чтобы разделить радость празднования самого яркого и массового, долгожданного и любимого торжества Дня города Бреста. К слову, в этом году на день рождения прибыли 33 официальные делегации из-за рубежа – из Рязани, Ижевска, Венгрии и Германии, Казахстана, Новороссийска, а также из областных центров Беларуси. Минска, Витебска, Гродно, Гомеля, Могилева, Лиды и Пинска, Жабинки и Барановичей. В 2024 году дата особенная. Любимому Бресту исполнилось 1005 лет. И в адрес самого красивого города звучали самые теплые слова поздравления от брещан и гостей города. Городу Бресту дальнейшего процветания, чтобы также все улучшалось, украшался город. Процветание мирного неба. Пусть он всегда такой замечательный, красивый город, как у нас есть. Мы любим свой побольше город гостей. И нашу Беларусь. Да. И очень рады, что гости к нам приезжают. Я пожелаю городу Бресту, чтобы он также процветал. И вообще пожелаю всей Беларуси, чтобы у нас наши дети никогда не столкнулись с войной, чтобы над нами всегда было мирное небо. Я хочу Бресту пожелать мирного неба, солнца над головою и всем людям здоровья, крепкого и счастливой жизни. Городу Бресту процветания, красоты и доброты. Наш город гостеприимный, много приезжих. Хорошего отдыха! Торжественное открытие Дня города и праздничная концертная программа с днем рождения «Любимый Брест» с участием ведущих артистов эстрады Беларуси и гостей из России прошло вечером в субботу у Дворца водных видов спорта. Открыл торжество руководитель областного центра Сергей Лободинский, который в своем выступлении отметил, что город Брест всегда был многонациональным и многоконфессиональным городом. Это не мешало жить всем вместе под мирным небом. Подтверждение этому многие делегации, которые сегодня поприветствовали и разделяют с нами наш праздник, прибыли сюда на площадку к Ледовому дворцу. Надо сказать, что в эти дни мы всегда вспоминаем тех, кого нет живых, потому что именно наши деды и прадеды отдали свою жизнь за процветание и мирное небо нашего любимого Бреста. Брест растет, Брест развивается. Мы сегодня строим школы и сады. У нас есть возможность ходить под мирным небом и не беспокоиться за наших детей. Все, что мы сегодня делаем, мы делаем для наших детей, для того, чтобы завтра им передать нашу процветающую страну и наш любимый город. Разрешите еще раз от себя лично и от всей моей команды, от лица Брестского областного исполнительного комитета поздравить с днем рождения, ведь на день рождения приглашают самых любимых и самых дорогих людей. С праздником, любимый Брест! В любимом Бресте только вместе! Сегодня все для него, для любимого города Бреста. Слова поздравлений и признания в любви, танцы и песни. Ты хорошеешь год от года, растущий в ширь и высоту. С тобою связано так много, ты пограничный на посту. Живи, здравствуй, город славы, мы всей земли твоей сыны. И тем горды, что мы крещане, и в Брест навеки влюблены. И тем горды, что мы крещане, и в Брест навеки влюблены. Вот так вечерний концерт «День рождения города» стал моментом драйва и сильнейшей творческой энергии, в то же время моментом объединения и сплочения. В этот праздничный вечер сцена объединила всех – музыкальные и танцевальные коллективы из разных уголков Беларуси, а также из России и Удмуртии. Его творение слушают новые, все поколение, Чайковский наш, и это точно, хоть и знакомы мы с ним заочно. Петр Ильич, мы к вам с приветом, с самым трогательным балетом. Творческие коллективы и вокалисты подготовили прекрасную концертную программу, подарив в этот день тысячам собравшихся людей замечательное настроение. Доказательство тому – шквал аплодисментов, которое звучало не только встречая, но и провожая выступающих и хедлайнеров прекрасного праздничного вечера. Завершился праздник прекрасным салютом.
Анастасия Мелешкевич, Эдуард Бакунович, Юрий Лимонтович. Новости Бреста.